Здравствуйте, я являюсь представителем компании CCTV Post, и сегодня мы рассмотрим GSM-сигнализацию Strash Evolution. И в данном видеообзоре мы обратим внимание на комплектацию. Это центральный блок охранной сигнализации, и здесь расположена панель со светодиодами. На обратной стороне разъем для подключения центрального блока к компьютеру, разъем для подключения GSM-антенны, слот для SIM-карты, колодка для подключения, включение-выключение центрального блока, разъем для подключения питания, кнопка «Настройка», кнопка записи голосовых меток и разъем для подключения микрофона. Это диск с программным обеспечением, драйверами и инструкцией. Кабель для подключения аккумулятора. Кабель для подключения центрального блока к компьютеру. Два беспроводных брелка для управления сигнализацией. GSM-антенна. Беспроводной датчик движения с выдвижной антенной. Кронштейн с креплением для датчика движения. Беспроводной магнитно-контактный датчик размыкания. Сирена. Блок питания, который состоит из двух частей. И аккумулятор 12 вольт 1,2 ампер-часа. Спасибо большое за внимание. В следующем видеообзоре мы поговорим и рассмотрим работу GSM-сигнализации Strash Evolution.